И снова всем привет, YouTube. Короче, не успела от меня уехать Honda Accord. Сразу же после нее приехал тот Touareg, который от меня уже уезжал. Его тут даже уже покрасили. Короче, сейчас покажу, что тут с ним не так. Итак, а с ним не так. На нем отсутствует усилитель. Так, по зазорчикам. Его тут набрали. И что-то тут пошло не так. Значит, вот такой косой зазор по фаре. Еще бы торчащая решеточка, вываливающаяся фара. Так, эта сторона тут походу более правильная. Тут понятно, зазор вообще некрасиво растет, вернее его отсутствие. Сюда дальше он такой громадный. Где тут мизинец? Не влазит. Тут вообще мизинец влазит. Ну и соответственно вот такой по крылу здоровенный. Ну и тут тоже большеватый и клином. Так, заехал он ко мне на стапель косо. Я его только что гидравликой туда подал. Просто толкнул за фаркоп. Да и все. Будем бороться сейчас с поставленными задачами. Сейчас скрою капот. Посмотрим, что там. Что там мы получим. Тут газовый упор. Ну, за такие деньги, наверное, уже должен быть. Так, что-то мы смотрели с хозяином. В итоге пришли к выводу, я там, наверное, позже покажу, что вот эта вся часть менялась аж до сих пор. Где-то аж сюда. Тут, вот, наверное, на этом стыке. Блин, не видно. Сейчас паузу поставлю. Так вот. Аж до сюда менялось в Америке, потому что явно тут следы полуавтомата. Угу. Вот это точки. Сейчас вот так я протер. Это полуавтоматовские точки. Блин, вы, наверное, и не увидите. Ну, короче, неконтактная сварка. В отличие как с этой стороны. О, с этой стороны четко видно точку сварочную. Я протер под кронштейном. Там вот это явно еще получало все по морде в Америке. Ну и вот это вот ржавое место. Сейчас я на него посвечу. Блин, пересвечиваю. А вот так вот видно. Вот это. Это тоже явно. Что-то я заподозрил сразу, что-то нечистое. Ну ладно, сейчас разбираю этого красавца. И будем смотреть, что там дальше. Так, продолжаем смотреть, что тут не так. Значит, вот этот лонжерон правый. Он смотрит немножко вправо. Блин, не видно. Так, а левый тоже смотрит немножко вправо. Сейчас я насвечу на заломчик. Фонарь пересвечивает. Сейчас. Так, нет. Ну, короче. Вот это вот. Вот здесь залом. Так. И он тоже смотрит немножко вправо.
открою, операцию сделаю. В принципе, несложно ничего. Так, немножко я тут подразобрал, как видите. От усилителя остались одни пеньки. Вот, кстати, лонжерон ушел вправо. Сейчас на просвет покажу сколько. Вот так вот будет, наверное, видно красиво, да? Да. Он должен быть так абсолютно ровненький. Вот щелька какая. Ну, такой заломчик миллиметров 10, наверное. Небольшой, но присутствует. Так вот светится. То мелочи. Подрамник ушел вправо. Там еще по подрамнику еще померяю. Не знаю, внутрь сейчас посвечу, будет видно или нет. Эти сбрыжики. Сейчас. Наверное, не увидите. Отсвечивает. Стоп. Если уж вот так. Может не сильно. Когда не сильно светит. И так вот. Вот, короче, слева сбрыж. Вот, казалось бы, новая машина. А вот здесь вот отвалилась. Вот такая ржавчина. Ну, вообще непонятно откуда она тут. Вот он и таурах. Смотрю все гайки. Тоже исчезли. То ли утопленник был, то ли они просто тут. Это я уже подцепил. Но эти пружинные гайки все растворяются. Да, современный автопром. Так, провел я некоторые измерения. Что мы имеем? 108, там не 2. До начала с этой стороны. С этой стороны. Саме тому ми створили швидкий та зручний спосіб слухати радіо з вашого смартфона. Встановіть безкоштовний мобільний 107 радіоплеєр и та 7. слухайте найкращі радіостанції. Короче, разница у нас 5 миллиметров. Ну, тут по шайбе видно, что он назад сместился. Задний болт подрамника. Передний особо. Они, конечно, торчат куда-то в сторону, по краям. Ну все правильно. Это вообще черт знает куда. Вправо. Влево. Короче, влево оба надо. Да, немецкий автопром разбирается намного интереснее, в отличие от японского.
Тут все отстегнул. Не тяни, толкай. В отличие от японов. Сейчас снимаю вентилятор. Радиатора. Понял. О, нехилый такой Карлсон. Но все равно немецкие машины разбираются намного легче, чем японские. Так, снимаю телевизор. Тут я все провода отцепил. Вот и все. Телек снял. Как-то вот так это все дело теперь выглядит. Голенький. Сейчас покажу, что у нас тут по измерениям. Так, произвел некие измерения. Там на болт опоры и в диагональ. Вот эта диагональ у меня получилась меньше, это больше. Разница там, они, кстати, и по размерам не совсем одинаковые. По-моему, у них разница на там, 60. Тут 68, тут 71 должно быть. 1068, 1071. Короче, поэтому у меня сейчас эта диагональ больше, чем вот эта. А на самом деле должно быть наоборот. Ну, такой примитивный инструмент. Циркуль. Ну и соответственно вот так вот мы переносим размерчик 1069. Ну как-то так. Сейчас еще надо слить с нее жидкости. И в принципе я добрался до лонжерона. Разбирается очень легко, места достаточно. Японцы, конечно, в этом плане чуть похуже, но и с ними справились. Оживил я усилитель. Вот так вот. Почти там в центре. Вниз, ну, около центра. Плюс-минус там какой-то миллиметрик. Так, вот такая вот картина получается у нас. Наполовину лонжерона у нас. Так вот это все красота выглядит. Короче, миллиметров, наверное, 50 ушел вправо, левый, ну и усилителем толкнул, соответственно, правый.
Но правый все равно меньше пострадал, чем левый. Левый угол, наверное, был самый-самый жахнутый. Ну ничего, подтянется. Ну, мне кажется, ну, понятно, что вверх особо не пошел. Больше низа тут пошли. Вверх тут немножечко, конечно, толкнуло, но то все такое, переживем. Ладно, на сегодня харе. Буду, наверное, с вами прощаться. С этим таурегом завтра будем разбираться. Будем прощаться. Поехал я домой. А при том и надо появляться, а то жена не поймет.